Вони називають себе «Вєквак», бо ця фраза свого часу їх дуже вразила. Її по-різному тлумачать, але що вона насправді означала, знала тільки одна людина на цьому світі. Якийсь гострий на язик харків'янин сказав, що із словом «вєк» все зрозуміло а ВАК це вища атестаційна комісія. Може, воно і так. Поэзии у фразе много, поштовхов для творчества також Энергия фразы Олега Митасова работает. Она вылилась у музыкальные поиски целого коллектива. Сначала не хотел бы особенно сильно привязывать там, наши тексты, наше творчество к жизни и истории Митасова, но так или иначе. У нас есть песня «Где на земле», это опять же одна из его стат, которую мы там могли прочитать в свое время. Вот. Ну и собственно она послужила основой, может быть, даже. Именно для этой песни. Ну, как бы это не касается остального, но вот именно эта песня, она близкая. Раз, и ты никому ничего не должен. Два, больше нету усталости. Три, мы теряем друг друга, но не испытываем жалости. Раскрылись ладони, но, видимо, поздно молиться. За трижды пройдемся по звездам и готовы снова родиться. Где на земле? Где на земле? Лидер гурту Андрей Правник – профессийный художник и та талантливый дизайнер. И у Харкове его больше знают в этой сфере деятельности. А музично поетична творчість вона була завжди каже Андрій. Вірші писались, вкладались у музичні фрази і з'являлись пісні. У шкільному ансамблі вони були підліткові та романтичні. А із часом з'являвся новий досвід, нові враження, народжувались є нові пісні. На чорній карті небес Синя точка. Тонкая строчка, с координаты чудес, вплетено твое имя. Мы не станем другими, мы не станем другими, если мы еще здесь. Я учился в Худпроме, учились мы в первой школе. В общем, каждый день мы проходили мимо дома Митасова и читали, собственно, все то, что он написал на стенах. Впечатлялись, не понимали, но читали. Вот. Ну, я думаю, до конца, наверное, в итоге никто так и не понял. Но многие пытались. Но это произвело впечатление. Во-первых, мы его видели каждый день. Это уже как бы интересно. Вот. Это классическая одежда спортивные штаны. Тапочки, футболка, баночка с краской, кисточка, и он значит, писал это все дело. Ходило множество совершенно разных легенд о нем, ну, ну, о том, что это бывшие ученые, и о том, что и почему это произошло, и как это получилось. Вот. Я не знаю, насколько они достоверны, но в итоге, как в любом сюрреализме, каждому хочется видеть собственную версию. Молодший брат Андрея Правника, Вячеслав, мае успешный бизнес. А гра на гітарі та поезія брата постійно від діла відволікають, жартує В'ячеслав. А насправді брати-правники завжди грали у музичних колективах, але завжди у різних. В'яквак перша вдала спроба спільної творчості. Як тільки ми щось закінчуємо ставимо якусь -то точку, одразу е нову визначаємо. определяємо. Тобто, сьогодні концерт, завтра альбом, потім знову концерт, знову альбом. Суто діловий підхід до справи відчувається бізнесових ватка. Тепер, коли впевнено стоїш на ногах, але тобі є що сказати, настав якраз той самий час. Час віквак. Ти нестабільний елемент, ми з тобою експеримент. Сна, недосмотрений фрагмент, не случившийся момент. Человек на каблуках, мы глядим глаза в глаза. Отчего же так не в такт наши трудятся сердца? Наш нестроен диалог, нам друг другу не соврать, Не высматривать в окне, по ночам не ожидать. Ты нестабильный элемент, мы с тобой эксперимент. Недосмотренный фрагмент, Не случившийся момент Разобрать бы тебя на части Посмотреть, как ты с делом на Настя Чистым снегом промыть запчасти И сначала тебя забрать ты Само три цветы Посмотри, как устали мы Настя Растираем твои запястья И на волю бежать Для нас это имеет э, какую-то ценность только потому, что это делается э, совершенно... Не, не преследуются никакие там, цели заработка и, ну, по крайней мере, на сегодняшний момент. Вот. Никто не ставит на это ставку штаба, потому что мы сейчас сказочно озолотимся и будем за счет этого там, кормить свои семьи и себя. Нет, в том-то и ценность проекта. то что это все... скажем, чисте. Бас-гітарист Олексій Гусаков за фахом історик, а ще мультиінструменталіст. Грає на всьому: від банджо до гребінця. Любить співати, але поки не дають. Віквак кажуть, що грають суто харківський рок, але натхнення музиканти набирались у різних куточках планети. Андрій Правник об'їздив майже увесь світ. малював портрети на улицах Барселоны, але найбільше запав у сердце Амстердам. Там народилась ця песня, яку уже из первых аккордов пизнают. По извилистым улицам, тонким каналам с мостами Мы шагаем с Винсентом за чудесами Осторожно ступая булыжными тропами Амстердама не видит кто идет с нами. Я и сам, как слепой, между домов пробираюсь на ощупь. Слева чувствую воду, справа чувствую площадь. И уводит меня за собой ниоткуда пришедший. Перепачканный охрой, городской сумасшедший. Он идет, открываются окна, И в распахнутом небе звезды полотна. Я бы сам, я бы сам так ходил, только эти дороги Открывались нечасто и очень немногим Мы с тобой отмечаем, что не так уж и плохи Ядовитые выдохи, ядовитые вдохи И уже по следам по его я спешить не стараюсь Улыбаешься ты, и я улыбаюсь